Я рад всех приветствовать, братья и сестры, друзья. А, то, что вы сейчас видели своими глазами, это реальная история. А, я один из таких реальных участников. Я вам расскажу о себе. А, я тут бумажку буду подсматривать, уж меня простите, тут дети танцевали, и мне некогда было подготовиться, я так любовался. А, родился и вырос я в Минске. После школы получил медицинское образование. Учился легко и непринужденно, чем, безусловно, весьма радовал родителей своих. Полюбил читать. Лермонтов, Пушкин, все, что в школе. Есенин, Джек Лондон, белорусский письменник, Василь Быков. Масса-масса других. Ильф Петров, Булгаков, Пастернак. Еще я любил музыку. Я занимался музыкой. Мои друзья-музыканты организовывали музыка, музыкальные фестивали роковые. Дискотеки в середине 90-х. Вечеринки в клубах. Вы понимаете. Уже здесь... В Америке я попробовал серьезные наркотики, героин, кокаин и все такое остальное. Занимался музыкой, было все, как мне казалось, хорошо, успешно. Сидел за компьютером, плодотворно. Но моя героиновая зависимость не дала мне развиваться дальше. Я стал врать, красть деньги из семейного бюджета отталживать друзей, потерял семью, проблемы с полицией, остался один. И как финал всего перелизировка. Я остался один. Я был опустошен. Здесь присутствуют мои друзья, которые знали меня таким, как я был. И один из моих друзей он вам расскажет о себе сам. Привел меня в эту церковь, Альфа и Омега, и подарил мне... Как вы думаете, что он мне подарил? Он мне подарил Библию. Вы представляете, самое первое, что я здесь получил, я еще ничего не понимал. Но это книга. Даже здесь Бог нашел путь ко мне. Исходя из моего Прошлого опыта. Через что я должен был познать? Через книгу. Библия ⁇ это книга книг. Вот это именно та самая Библия, которую подарил мне Саша, поверим. Это мой друг и брат во Христе. Меня увлекло, потому что это была совершенно новая для меня книга. Читал. Проблемы не разрешились. Но меня настолько увлекло, и я понял, что мои проблемы это мелочь по сравнению с тем, что здесь описано. Это история. Это книги премудрости. Я полюбил ее всем сердцем. И мне кажется, я начал видеть Бога или чувствовать Бога. Моя семья и я никогда не были набожными людьми, но я почувствовал, что я наполняюсь верой. Верой в то, что читая, приходя в церковь, я могу изменить свою жизнь. Я могу прожить остаток своей жизни, потому что я уже 37 лет прожил. Я остаток своей жизни хочу прожить заново, совершенно по-иному, следуя путям Божьим, которые написаны в этой книге. Я очень рад что сегодня на, я здесь, я вижу вас всех. И в нашей церкви Альфа и Омега сегодня девятилетие. Днем рождения вас всех. Это, это большой праздник.